Всем привет! Сегодня готовим по очень простому, но нереально вкусному рецепту малосольную скумбрию. Работы всего на 5 минут, но через сутки съедите вместе с банкой. Итак, для работы нам понадобится одна скумбрия. Чем побольше, тем лучше. У нее нужно будет отрезать голову, пообрезать плавники, выпотрошить, хорошо промыть и разделать на филе. Затем берем одну большую луковицу, разрезаем ее пополам и нарезаем полностью весь лук на полукольца. Смотрите, вот эти полукольца делайте не слишком толстыми. Затем берем глубокую тарелку. В нее нужно будет отправить 6-7 столовых ложек подсолнечного масла. Затем берем тарелку с подсолнечным маслом и отправляем в микроволновку примерно на 10-12 секунд. Лишь для того, чтобы масло подогрелось. Не стало слишком горячим, а просто подогрелось. Если нет микроволновки, сделайте это на сковородке. После того, как вы разогрели масло, отправляем в него 1 столовую ложку без горки соли одну чайную ложку любого натурального меда, если нету меда, замените его просто на сахар, пол чайной ложки молотого кориандра, пол чайной ложки горчицы в зернах, молотый мускатный орех, так сказать, на кончике ножа, совсем чуть-чуть, два лавровых листика, вот так вот просто их нужно будет нарвать на мелкие куски и тоже отправляем сюда в миску. Берем половинку лимона и полностью весь сок с этой половинки выдушиваем сюда в миску. Берем ложку и очень хорошо все перемешиваем, так чтобы растворилась полностью вся соль и мед. Ну а после того, как мы нагревали подсолнечное масло, специи начнут более хорошо отдавать свой аромат. И еще чуть не забыл, нужно добавить по 5-7 горошин черного и душистого перца. Ну и после этого наш обалденный маринад уже будет готов. Берем банку. У меня сегодня будет банка 0,7 литра, но для одной скумбрии достаточно будет и 0,5. На дно банки отправляем небольшое количество лука и лук старайтесь вот так вот разъединить. Наверх на лук отправляем несколько кусочков рыбы. Таким вот образом нужно будет заполнить банку до тех пор, пока у вас не закончится рыба и лук. Ну и не забывайте, что можно во время того, как будете укладывать рыбу в банку, каждый слой проливать нашим маринадом. После того, как вы отправите полностью всю рыбу и весь лук в банку, отправляем остатки маринада, который остался в тарелке, тоже в банку. Закрываем крышкой и отправляем все в холодильник ровно на сутки. Смотрите, маринаду в банке покажется мало. Это ничего страшного. Примерно через час-полтора рыба и лук пустят немного своего сока и маринад в банке увеличится. Вам нужно будет просто банку время от времени перемешивать, переворачивать со стороны в сторону. Воду в маринад не нужно доливать для того, чтобы заполнилась полностью вся банка. Поверьте, так будет намного вкуснее. И ровно через сутки вы скушаете все просто с банкой. На этом сегодняшнее приготовление подошло к концу. Если вам понравилось, обязательно поделитесь с друзьями. Попробуйте такую рыбку, я уверен, она вам понравится. Ну а мы с вами встретимся, как всегда, в новых видео на канале Аппетитная Кухня. Всем пока, всем до скорых встреч!